когда бой закончится, обязательно наступает перемирие, чтобы забрать раненых с поля. Они своих берут, а мы своих берем. И уж во время боя или когда перемирие такого не объявляют, вот тогда и бегаем из воронки в воронку, из воронки в воронку. Найдешь раненого и неси как хочешь. Или сиди, жди мужской помощи, или собаку дрессированную с лодочкой, или сама на себе тащи, если раненый ходячий. Время сейсмической дрожи, время портянки стирать. Дай передышку им, Боже, раненых с поля собрать. Мертвым другая бригада послана будет тобой. Слышишь, мычащее стадо, это закончился бой. Это твои коммунары, это твои драчуны. Это идут санитары с той и с другой стороны. Медленно плавясь от жара, как пастухи по жневью. Это идут санитары делать работу твою. Подошли как-то раз к озеру, разделись и залезли в воду. Купаемся и видим, слева покойник плавает, справа. Санитар один подслеповатый, все же убогие работали. Присмотрелся, отогнал трупы подальше, чтобы нам не так страшно было купаться. Тут мы, а там покойники плавают. В царстве мертвых тоже бывает весна, и Стикс выходит из берегов, и лето. Подслеповатый, как крот, старина, хором не боится света, словно хочет ослепнуть вовсе. Выйдет на берег и сидит, сушит весла и топит лодки. Хоть и грек, а холерик, но когда молодки прибегут купаться в одних рубашках казенных с клеймом хозчасти, говорит резонно: «Счастье! Мойтесь, пригодится! Ничего не бойтесь, девахи! Вам еще детей рожать командиром!» Самоубийцу по зрению ослепляют его рубахи, мокрые и прозрачные, как облака над миром. Бабка красит седину, затхло время в ней. Мать писала на войну: забеременей. Тебя вышлют из полка, не убьют в бою, и останешься пока невредимою. От слюны карандаши стали рыжими. Согрешимо, согреши, только выживи, я сама тебе его в люди вытяну, ведь 17-й всего, а ты на войну. Бабка любит потрындеть, чайник на плите, вот умру, такого ведь не узнаете.